Доброе утро. Сегодня четверг, 18 августа. И я хочу закончить первую интригу. Обещаю, интриги еще будут. Я буду вас шокировать иногда своими признаниями. Сейчас вот сначала. Я очень резко делаю движение, натура увлекающаяся. Поэтому вот сейчас расскажу, как. Кстати, шрам на голове, кстати, он уже меня прошел. На мне, как жена говорит, на бегемоте. Там все на собаке. Собака для меня мелкая, как на бегемоте. Шкура толстая, но уже старый бегемот. Знаете, молодой бегемот даже покраснение одно было. И расскажу, как это было. Это было очаровательно. Со мной, почему со мной? Потому что у меня иногда руки, ноги действуют отдельно. Голова это вообще где-то там. Знаете, вот я хочу развести порошок. Трогаю чайник, он холодный и пустой. Надо налить, вскипятить, чайник и менять. А кулер, там у нас выпал. И то наливаю чайник, потом думаю, боже мой, чайник будет долго-долго кипятиться, пока нагреется, а в кулере есть горячая вода. 85 градусов нормально, в принципе. Ну, для колдеркса. Для колдеркса. Думаю, наберу сразу пластиковый стаканчик и вреду. Но у меня две руки, хоть я и родился, будто обезьяна, четверорукая, значит, примат. Но у меня только две руки, поэтому в одной руке у меня чайник, в другой стаканчик пластиковый с горячей водой почти полный. Я подхожу к двери своего кабинета и чувствую, что мне нужна третья рука срочно, потому что ручку надо опустить вниз и потянуть на себя. Дверь наружу открывается. Хорошая дверь такая очень. Ну, я и так, но носом не получается только. Я освободил один мизинец, эту ручку опускаю и тяну на себя. Туговато, конечно. Оттянул, ну, думаю, сейчас отпускаю, пройду. Но прошла только рука с пластиковым стаканчиком. Чувствую, дверь-доводчик стал работать и очень быстро. Я решил ногой приоткрыть дверь. Но сделал это очень резко. То есть одновременно я шагаю вперед, дверь закрывается, обжигает там пластиковый стаканчик, немножко разливается, горячая вода на руку. Я резко ногой хочу открыть дверь, на себя вот такую дергаю, да, а голову я не убрал. И дверь мне четко совершенно бьет острой гранью. На хорошей дверь такая, знаете, граненая такая. Бьет ровно сюда. Ну тут хлопнул стаканчиком, я вообще чуть не разлился, если быть, я был горячей водой. Ну тут это вот моя реплика. Ну и все, продолжение, потом кровь. Минут 20 останавливаю. Добавить хочу. Вот с ногами у меня беда. Они где-то у меня отдельно работают. Как-то раз я уронил телефон. Ну, это как мобильный. Раз у меня из руки выскочил, думаю, там каменный пол, думаю, надо ногу подставить. Я так подставил резко ногу, что телефон ударился о потолок, я его подфутболил потолок, и сверху начали сыпаться мне крышка, аккумулятор, там и сам телефон. Видите? Наверное, меньше вреда было бы, если бы он у меня просто упал бы на пол. А тут у меня, получается, с 3 метров все это раздельно уже сыпаться начало. Но это из той же оперы, как это вышло. Вот и все. Почему только со мной? Да потому что нормальный человек так бы никогда не сделал. А я человек неординарный, не совсем, то есть не совсем нормальный. Кстати, вы знаете, гениальность, талантливость – это ненормальность. Ведь что такое для вида, для выживания вида? Средний. Все должно быть среднее. Рост средний. Ну, серая средняя личность, она в большом объеме обеспечивает выживание вида. Нашего человека, как вот вида животных. Любое отклонение от нормы, то есть чрезмерная глупость, ведет к летальному исходу. Гениальность тоже, кстати, обратите внимание, все наши гениальные личности, ну, за редким исключением, не очень хорошо закончили. Там Пушкин 36 лет. Неважно, в течение истории застрелили, не стрелили, на других не стреляют, знаете, так, ну, может, не замечаем просто. Лермонтов тут вообще молоденький. Есенин, ну, как Маяковский, да кто угодно.
Это не потому, что вот, их преследовали. Нет, это их судьба, потому что они слишком гениальны, не должны долго жить. Это, по-моему, отлично. Опять, я никому не навязываю свое мнение, это мое мнение. Гениальность – это аномалия. Это ненормально. Это, ну, это просто ненормальность. Ну, как и отклонение какое-то умственное. Это мое личное мнение. Я человек талантливый, я считаю, ну не гениальный, но талантливый, поэтому у меня тоже свои муравьи. Вот представьте себе, вот, как можно нормально человеку написать там на 5 листах какой-то дуб. Помните, как у Толстого там, когда Андрей Полконский лежит, и вот, ну, дуб, это, не на 3 листах он описывает этот дуб. Но он же не берет каждый листочек, описывает, он это все описывает, просто описывает. Нормальный человек не сможет, у него слова кончатся на 20-й строчке, наверное. Фантазия не прекратится, и все, и дуб пошел расти. К чему это я? Вот, и вот эта моя ненормальность, я считаю, следствие талантливости. Может быть, я себя льщу. Но, знаете, интересно, я не знаю, как вы, как у вас, у кого как. Мне очень тяжело идти в строю, в середине. Мне там неуютно. Я лучше или пойду впереди всех, или сзади, или в другую сторону. Я не должен двигаться в массе. Видите, у меня дочь такая же. Вот моя дочь, которая сейчас в Германии. В Германии не потому, что это модно, потому что ей так хочется. Потому что она хочет жить по-своему. Как-то у нее необычные прибамбасы какие-то. У нее также она рыдала, там, она училась институты, там, колледжи, институты, ниже 5 для нее оценка. Она просто неприемлема. Не потому, что она зубрежка, нет. Она учила, она пропускала, она училась 3 дня до экзамена, она там 80 часов тратила на подготовку, потом нагоняла. Но сдать ниже 5 для нее это было опуститься в середину. Должна быть лучше делаешь, надо лучше всех делать, чтобы сказали, о, да, вот это вот ответ, вот это вот решение задачи. Это, наверное, наследственно так и передается. У нее такое есть. А у меня это есть. Ну, у меня это есть, но в меньшей степени, наверное. Знаете, как говорят, на детях природа отдыхает. Ну, есть такой талантливый родители. Дети не такие таланты, что природа отдыхает. У меня такое ощущение, что на мне природа отдохнула. То есть мои предки были более талантливы. На мне природа отдохнула, а на дочке она опять вот работала. Рисует она лучше меня. Я рисую, но она художник, настоящий художник. Я помню, когда она поступала на худграф педагогического, я нашел ей там академический рисунок в вступительных экзаменах. Я нашел ей преподавателя, художника, чтобы хоть показал, как карандаш держать, как академический рисунок, гипсовые головы, там сахар там, ставится на экзаменах. И после 3-го урока я посмотрел, как она Сократ нарисовала. Она вырубила из мрамора, там, просто карандашом вырубила. Я видел каждый вот объем, вот этот, то есть на порядок лучше, чем я рисовал там на 2-й год обучения. Она на 3-й сеанс. Так что я понял, что на мне природа отдохнула. Согласен. Я даже не в претензиях. Наговорил, наверное, много, и поэтому хватит. Кстати, были очень многие интересные ответы. Где-то, ну, многие не очень... Я не говорил, что это на работе это было, значит, когда исключались, потом сонливость меня, чтобы усыпить, это я не знаю. Вообще невозможно. Но это вы меня не знаете. Интересно, насчет бокала там, да, ну, был пластиковый стаканчик. А я так спешил почему-то выпить. Я не верю в лекарства, я верю, там 3 вида лекарств. Все, там анальгин, допустим, еще что-то, бисептол, вот я их могу пить, но я пью всегда их ударными дозами. То есть, если я пью антибиотики, я должен выпить, там, типа химии себе сделать, там, за 2 сеанса, за 2 дня. Ну, есть такой способ лечения. Я гомеопатию вообще не признаю. Это чуть-чуть мне неинтересно. А вот такие лошадиные дозы, поэтому, если я бью этот колгас, да, мне надо 5 пакетиков в задний выпить и
ну, с минимальным интервалом, чтобы, ну, допустимым, чтобы там последствия не было для желудка. Но мне надо обязательно, вот я тогда, я ему верю почему-то, знаете, я верю шипучие лекарства. Может быть, оно не помогает, но святое дело, когда веришь доктору, там, лекарству. Знаете, интересно, есть психологи, говорят, что человек лечит себя сам, даже самый хороший доктор, если ему пациент не верит, он может выписывать самые мощные лекарства, современные, которые опробированы во всем мире, всем помогают, а ему не поможет, если он не верит доктору. Если доктору пациент верит, то даст ему таблетку мелу, и она поможет, понимаете? Так что мы лечим себя сами. Я лечу себя таким воровским способом. Я не пью новомодные лекарства, я не верю, просто не верю. Я почитал, парацетамол ничем не отличается от супер-пупер каких-то там современных лекарств, ну, только наличием красителей, там, вкуса и так далее, и так далее. Побочные явления, нет чистых лекарств. Лучше я один раз выпью лошадиную дозу, чем буду медленно себя пичить всякой детстве. Все, на сём заканчиваю, на сим. До свидания, до следующих интриг.